Так, мы с вами делаем камин. Высотой он у нас будет 12 сантиметров. На картоночке я сейчас его попробую начертить, чтобы мы представляли, что у нас должно получиться. Высота у него должна быть не больше сантиметра, потому что у нас расстояние между ацетатом и страницей сантиметр. Там, где будут объемные элементы, соответственно, у нас должно быть по толщине меньше подложек. Ну, то есть минимальное количество, да. Никаких сильных раскладушек там больше не должно быть, помимо того, что там есть элемент вот такой крупный и объемный. Так, высота мы определили, у него должна быть не больше сантиметра, потому что у нас расстояние между ацетатом и страницей сантиметр. Там, где будут объемные элементы, соответственно, у нас должно быть по толщине меньше подложек. Ну, то есть минимальное количество, да. Никаких сильных раскладушек там больше не должно быть, помимо того, что там есть элемент вот такой крупный и объемный. Так, высота мы определили, ширина у меня будет, наверное, вот как есть, здесь примерно 15 сантиметров, 14,8. Дальше я сверху отчерчиваю сколько, 2,5, наверное, сантиметра. Это у меня будет консоль, на которой будут висеть носочки. Так, дальше мне нужно сделать стенки. Стенки у меня будут, скорее всего, меньше, уже точнее, чем верх. Это будет по 2 сантиметра, наверное. По 2 сантиметра я отчерчу вниз. Но это все пока схематично. Отчерчиваем вниз. По этим линиям нам будет легко ориентироваться, куда нам наклеивать объем. Вот. Создаем все из подручных материалов. Помним об этом, да? Так, и внизу, наверное, тоже я возьму 2 сантиметра от низа. 2 сантиметра от низа. Отчерчиваем. Так, столбушки у нас будут тоже, наверное, 2-сантиметровые. Так, 2-сантиметровые. Отчерчиваем. Нам, значит, с вами понадобятся обрезки шириной 2 сантиметра и 2,5. Так, вот все, что у нас получается. Значит, наш камин. Наш камин будет состоять вот так вот. Вот это место у нас будет полукруглым. У меня будет каминчик. Вот у меня есть какой-то шаблончик, неважно какой, это просто нам нужна округлость какая-то, где можем мы очертить все это дело. Представляю к краям, к стеночкам и очерчиваю. Так. Так, вот так примерно это будет. Дальше мне вот здесь вот что-то не сильно нравится. Я, наверное, отчерчу сантиметрик. Еще. Отчерчу. И его... на нем будет
у нас, наверное, какой-нибудь типа скоса, вот так вот, чтобы какая-то динамика была. Так, и получится, что мы будем... Да, вот здесь вот мы это все убираем, вот эти детали мы все с вами убираем. Убираем. И, возможно, тут тоже так же сделать, наверное, да. Я возьму приблизительно миллиметров 8, наверное, у нас тут получается. И тоже вот такие уголочки снесем. Вырезаем шаблон. Не забываем, что у нас ножик должен быть острый. Линейку мы держим крепко. А ножом достаточно легко, без нажатия проводим, для того, чтобы у нас нож не ушел никуда в сторону. Так, вырезаем вывод деталь. Дальше мы берем еще один кусочек, обводим нашу деталь и будем вырезать верхушку и боковинки. Центр пока мы не трогаем. То есть вот боковинки и верхушечку отрезаем. Поехали. Так, уголочки сносим. Каминчик у нас будет кирпичный. Есть несколько вариантов, как мы его будем декорировать. Можно декорировать теми же обрезками пивного переплетного картона, какой есть, нарезанный на кирпичики. Есть возможность декорировать его маской и, ну, то есть трафаретом и текстурной пастой. А есть возможность попробовать картонажную, не картонажную, а как она правильно называется художественно, папье-маше технику. Вот. Мы ее, наверное, с вами и попробуем. Вы выбираете удобный для вас способ. Значит, нам нужно будет создать объем и потом все это дело привести в красивый вид. Он у нас будет такой светленький. Так, вот у нас с вами получилась такая заготовочка. Что мы делаем дальше? Сейчас нам нужно поднять на определенную высоту. Высоту, наверное, я буду набирать полосочками, ну, где-то примерно сантиметрик по периметру, по краю. Здесь высоту возьму. Вот здесь я возьму 2-сантиметровую полоску. Давайте я, наверное, вот эти у меня, сейчас скажу, сколько миллиметров толщина. Это у меня 1,5 или 1,25. Какая-то такая высота. То есть, я так понимаю, ну, где-то миллиметра 3, наверное, получается, если 2 слоя. Да, 3-миллиметровый получается, значит, 1,5 тут. 3 миллиметра вот так вот. И, наверное, я по 3 полосочки буду делать. 4,5 миллиметра. Плюс вот это будет 6 миллиметров. Плюс вот это
7,5 миллиметров, и плюс еще кирпичики, они как раз дадут нам примерно сантиметр нашего высоту. Хотя у нас там будут еще носочки, но посмотрим. Я думаю, что ничего страшного, если чуть больше будет. Так, три полосочки в высоту. Как я буду делать? Значит, я сперва сейчас, наверное, нарежу 2-сантиметровых полосок и сделаю вверх, а внизу мне нужны 1,3 полоска. Значит, по 3 полоски. 1, 2, 3. 1,3, 1,3, 1,3 и 1,3. Так, 1,3. Вот так. Ну, как раз у меня уйдет вот эта вся моя заготовка. 2, 4, 6, 6, 7 и 3. Три полосочки по 1,3 будет у меня. Так, и лишок, получается, отрезаем. Даже если где-то что-то чуть-чуть неровно будет, там сильно видно не будет, это будут внутренние полосочки. Не страшно будет. Так, это на низ у нас 3 полоски на низ, 3 полоски наверх. А боковинки мы сейчас с вами будем на месте подрезать. Нам нужно, чтобы там сильно зазоров не было. Так, все. Значит, 3 штучки в высоту. Мы будем приклеивать вот так. Ой, углы у меня получились. Надо мне будет снести углы, чтобы их не было, торчащих углов. Вот эти все уголочки мы сносим, вот эти вот, чтобы у нас все ровненько было. То есть высота вот так 3, выравниваем по верху здесь, выравниваем также 3 полосочки по низу. Все это склеиваем. Так, мы приклеили вверх-вниз. Проверяем все бока, чтобы с боков, снизу было что-то. Если вдруг не так, у нас есть потом возможность это все подточить пилочкой, выровнять, сравнять все это дело, потому что это все потом под покраску пойдет. Пару. Так, сейчас мы с вами должны будем, вот у меня есть уже нарезанные тут палочки, вот сюда сделать вставки, тоже в этот в край получается. Так, здесь я буду нарезать ножницами, мне будет проще. Мои ножницы режут переплетный картон, и ничего им от этого не бывает. Все идеально, вот так вот приклеиваем. Вот с этой стороны и вот с этой стороны. Вот такая история.
У нас вот такой же объемчик есть. Там есть воздух, и уже он смотрится не как плоский элемент, а как объемный элемент. Так, что мы делаем дальше? Смотрите, нам нужно создать объем за счет выпуклости, да? У меня для этого есть вот такая штука бумажная, да? Я буду вырезать из нее кусочки и на ПВА приклеивать, создавая кирпичную кладку. Начну я с того, что я сделаю кирпичную кладку вот так по кругу. Значит, у меня должна быть высота моих деталек не больше, чем 1 сантиметр в стороны. То есть я сейчас немножечко так вот себе поотмечаю, где у меня сантиметрик. Где у меня сантиметрик. Вот так примерно отчерчу для себя. Это все ориентировочно, это не стопроцентно. Вот. Где-то плюс-минус, не суть важно. И буду, значит, нарежу полоски, даже не знаю, наверное, сантиметровые полоски вот так вот нарежу и покажу, как мы будем приклеивать сейчас. Такие полосочки мы, значит, краешек срезаем. И смотрите, здесь есть такая ребристая сторона и как такое стеснением по ткани, вот этот вверх, видать, формы. Видите, она под ткань. А нам нужна вот эта вот сторона. И мы приклеиваем на ПВА. Где-то, смотрите, мне, наверное, одной полосочки будет хватать на 2 кирпичика. Значит, я ее разрезаю, намазываю ПВА. И с небольшим отступом от другого кирпича накладываю и загибаю, так как вот эта вся история у нас, эта бумажка, она такая достаточно рыхлая, она не сильно ломается на сгибах. Вот у нас получается, что сзади, почему нам здесь нельзя до конца делать, у нас же здесь будет идти вот эта часть, чтобы у нас не было накладок в высоту больше. Вот так вот мы по всему периметру прокладываем вот такие кирпичи. Приступим. Наверное, даже нужно дать клею чуть-чуть впитаться, потому что, размокает бумажка, и она более податливее становится, чем нежели как-то сразу ломать ее. Вот. Соблюдаем расстояние и обклеиваем по всему периметру. Дальше, смотрите, история такая, что мы должны создать кладку кирпичную. Вот в этом месте. И потом пойти вот тут вот назад, загибаясь. Ну как назад, не совсем назад, но на боковинку точно, на торец, чтобы заходила. Для этого мы, наверное, должны уже приклеить вверх и низ. Внутри все будет прокрашиваться. Да, давайте сделаем так. Мы приклеиваем вверх-вниз. И начнем заполнять кирпичиками остатки наших поверхностей с отступом вот нижней и верхней полосы. Это у нас будет консоль. Мы будем давать объем за счет
наращивания вот таких полосок. То есть еще по полосочке минимум мы туда приклеим, а то может быть и не по одной, чтобы были там какие-то ступеночки, движение какое-то было. Так, все мы это склеиваем, складываем. Весь лишний клей убираем и заполняем вот это вот место кирпичиками. Вот здесь мне поуже надо будет, наверное, в высоту делать. Или нет, я делаю также сантиметрик с отступом, а вниз тогда получится у меня вот эта вот планку идет. Вот так в высоту будет у меня. И еще можно сделать вот такую ступеночку, еще одну. Вот так я и сделаю сейчас. А кирпичики будут у меня здесь. Я вырезала вот так. Потом буду делать вот так. Наверное, уведу в край. Ну, когда сейчас приклею, с другой стороны обрежу. Ну и вот здесь тоже по периметру буду вот так кирпичики делать с загибом на бочок. На бочок низы буду делать вот так. Тын-тын-тын-тын-тын. Да, помним, да? Вот эта ступеночка у меня будет внизу двойная. Вот. И сверху будет консоль тоже, наверное, двухступенчатая. То есть, если у нас здесь 2 сантиметра, я возьму вот такую 2-сантиметровую и, наверное, где-нибудь 1,5. Вот так вот сделаю. 1,5 и сантиметр, возможно, даже тройную. Сейчас пока по ходу действия посмотрю, как все это будет. Как я все вот это вот организую. Для вас секунда. Для меня это час. Я вам все покажу. Так, я обклеила. Вот на торце видно, сколько слоев. Значит, основа. 1, 2, 3 между. Верхний слой. Это получается у нас 5, 6, 7 по полосочке. И сверху я еще наклеила полосочку, значит, вот этой штуки. Вот такой камин. И сейчас я сделаю консольную досочку сверху. И тоже покрою ее вот так вот сверху. Потому что вот эта фактура, она просто, блин, крутецкая. Даже уже смотрится хорошо. Если у вас вот эта коробочка будет серенькая, ее даже можно и не красить. Можно вообще вот так вот тык-тык-тык. Ну, только карандаша чтобы не было. Вообще просто идеально будет смотреться каминчик. Необычно и идеально. Так, значит, у нас толщина получается здесь 1 уже и 2. Ну, давайте я сделаю 1 и 3, наверное, в высоту. 1 и 3 в высоту у меня будет. Все, конечно, нужно было, наверное, под пресс класть. Но я попробую еще все влажное положить все потом под пресс, чтобы немножечко у меня выровнялось чуть-чуть. У меня изначально картон такой волнистый. От влаги, наверное, или от чего, не знаю. В общем, сейчас я делаю отрез 1 и 3. И это будет моя верхняя полочка, что ли. 1 и 3. 1 и 3. И отрезаем. Прилип ногтям. Так. Все лишние зазубринки мы убираем.
смотрим, прикладываем. Значит, ага, высота. Чуть-чуть торчат у нас вот эти боковинки. Может быть, надо было взять мне от другого картона. Полочка будет вот так. Да, я сейчас, наверное, сделаю подлиннее, чуть-чуть ее сделаю. Не подходит уже за счет объема моего вот этого картона. И сверху обязательно я сделаю полоску вот такую вот, потому что это фактура крутецкая. Возможно, даже я ее как-то загну. В общем, результат сейчас я вам покажу. Так, смотрите, я, значит, вырезала нужной длины мне и ширины полосочку для консоли. Вырезала вот эту штучку, приклеила на нее, значит, и чуть больше по сторонам. Сейчас намазала клеем для того, чтобы пропитался картон, чтобы он стал влажным, чтобы я спокойно смогла загнуть без заломов. И вот так вот заклеиваю торцы. Излишки буду убирать ножницами. Вот так по 3 сторонам у меня будет загнутая вот эта штучка. Возможно, мне здесь торцевые вещи придется пропитать клеем, чтобы он не расслаивался, чтобы соединился тут. Так. В общем, готовый вариант я вам сейчас уже высушила. Вот на таком этапе. Но сейчас я, значит, закрываю отрезочками еще вот эти торцевые части, чтобы вот этих дырок не было видно. Вот этих вот так закрываю. Вот так боковинки у нас будут. У нас все будет очень аккуратненько смотреться с боков. Осталось мне верхушечку сделать. Не знаю, здесь, наверное, не буду я ничего делать. Пусть так будет, пусть чуть неровно. Я думаю, что это в глаза сильно не бросится. Так, консоль. Консоль у меня готова. Вот так я ее загнула с боков сперва, а потом, значит, сверху вот высушила. И вот так это будет приклеиваться у меня. Вот так. Вот такая красота у меня получится. Клеить я буду ее вровень со стеночкой, вот с этой. Вот так. То есть здесь вот она еще так будет торчать. Вот, после того, как я все это дело склею, я покрашу белым цветом. По поводу затирки, не знаю, может быть, я что-то придумаю, но это будет чуть позже, я еще не знаю как. Пока вот так, на этом этапе. Вот такой у нас получается красивый. Наверное, конечно, хочется огонь какой-то изобразить. Вот здесь будут носочки новогодние висеть. Что-то поставлю сюда. Ну, в общем, это будет чуть позже. Еще увидимся.